Сегодня мы будем слышать слово Бога. Господь Дух Святой, Ты есть наш учитель. Учи нас сегодня, чтобы Твой народ не получил от человека, но чтобы получили от Твоего уста во имя Иисуса Христа. Аминь. Евангелие от Иоанна, 6 глава. Евангелие от Иоанна, 6 глава, читая с 3 стиха по 13. Евангелие от Иоанна, 6, 3 стиха по 13 стихи. Иисус зашел на гору, и там сидел с учениками своими. Приближалась же Пасха, праздник иудейский. Иисус возвел глаза и, увидев, что множество народа идет к нему, говорит Филиппу: «Дай нам купить хлебов, чтобы их накормить». Говорил же это, испытывая его, ибо сам знал, что хотел сделать. Филипп отвечал ему: «Им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось, хотя понемногу». Один из учеников его, Андрей, брат Симона Петра, говорит ему: «Здесь есть у одного мальчика 5 хлебов ячменных и 2 рыбки. Но что это для такого множества?» Иисус сказал: «Велите им возлечь». Было же на том месте много травы, и так возлегло людей числом около 5000. Иисус взял хлебы и, воздав благодарение, раздал ученикам, а ученики возлежавшим также и рыбы, сколько кто хотел. И когда насытились, то сказал ученикам своим: «Соберите оставшиеся куски, чтобы ничего не пропало». И собрали и наполнили 12 коробов кусками от 5 ячменных хлебов, оставшимися у тех, которые ели. Когда люди, видевшие чудо, сотворенное Иисусом, сказали: «Это истинно тот пророк, которому должно прийти мир». Сегодня я проповедую на теме два вида людей. Два вида людей, которые живут на свете. Два вида людей. Когда я буду рассказывать об этих 2 видах людей, я хочу, чтобы ты узнал себя, не соседа, не родственника, но чтобы ты открыл свои глаза и исследовал себя. Иисус хочет тебе показать что-то сегодня, и Он хочет учить тебя, потому что Он вывел тебя из мира, привел тебя к себе, дом, чтобы научить тебя, как жить. Библия говорит нам, что у Иисуса глагола жизни. Это Он учит нам жить. Это Он знает, как жить. У Него глагол жизни. И Он хочет раскрыть один из этих глаголов вам сегодня. Слушайте меня. Заметьте себе, с этого места Писания, которое мы начали читать, 5 стих, Библия говорит нам: Иисус возвел глаза и, увидев, что множество народа идет к Нему, и говорит Филиппу: «Дай нам купить хлебов, чтобы их накормить». Иисус увидел множество людей. И первая мысль, что пришла ему на голову, потому что они следовали за ним несколько дней. Даже кто-то, где-то написано, что 3 день уже следует за ним. И первая мысль, что пришло в голову ему, это как мне накормить людей, как мне позаботиться о людей. Аллилуйя. Вы слушаете меня? То есть Иисус тоже не ел несколько дней. Ученики тоже не ели. Но Библия говорит, что Он сделал это, Он проговорил эту фразу именно тогда, когда Он увидел толпу народа. Иисус увидел толпу людей, множество людей, и сразу, что пришло ему на голову, это не: «О, сколько людей следует за мной». Такой большой известный проповедник. Аллилуйя, известный пастор. Самый большой, самый крупный. Я гигант, я герой. Аминь. Не тщеславие, не гордость, а прежде всего сочувствие народу, жалость народу. Если вы пишете, напишите жалость народу. Почему я хочу, чтобы вы обратили внимание на это?
Слишком много людей сегодня. Слишком много служителей, слишком много пасторей, слишком много учителей. Я вам скажу, слишком много людей также в нашей церкви сегодня. Лидеров, администраторов, пасторей, даже в нашей церкви сегодня. Смотрят на людей. Не так, как Иисус смотрит на людей. Мы превратили людей, которые приходят к нам, вы знаете, во что? В педестал. Или в педестал, или в педестал. Через который мы поднимаемся. Через который педестал, на котором мы строим нашу репутацию. Педестал, через который мы можем воспользоваться нашей властью. Я и лидер здесь. Но приходите, но идите, вам нужно, но идите. Мы превратили людей в педестал. Мы превратили людей в объект нашего эго. Мы превратили людей. То, на что мы смотрим, мы говорим, люди, вы видели, какой я? Видели, сколько людей следует за мной? Видите, какая у меня церковь? Самая большая в Киеве. Божье спасение. Фамилия. Иисус же, который призвал нас. Иисус же, кого мы призваны следовать, за которым мы должны следовать. Он смотрит на людей и его наполняет жалостью. Ça чувствует. Иисус, вы можете писать, если вы пишете. Когда он смотрит на людей, даже на неверующих, он смотрит на них как объект, который можно и должна проявляться любовь Божья. На которых я непосредственно должен проявить любовь Божья, доброту Божью. Когда я смотрю на людей, когда Иисус смотрит на людей, когда я смотрю на людей, я должен видеть из этого себе вопрос. Что я могу делать in полезно? Что я могу делать чтобы переживать? Что я могу делать? Как я могу показать любовь Божью на них? Когда Иисус увидел эти людей, он задал себе этот вопрос. Что мне делать чтобы помочь? Что мне делать чтобы эти люди почувствовали теплоту Христа? Некоторые ребята, вы знаете, что они делают? Они посылают. Говорит, что но сколько мне нечего кушать, вам дать. Нечего вам дать. Нечего это самое. И они посылают их. Даже ученики сказали, но нечего нам кормить. Нечего кормить. Посылай их вон. Иисус говорит, я не могу. Я не могу. Почему же Иисус так поступил? Потому что слушайте внимательно. Люди, если вы пишите. Люди есть Божий фокус. Бог. Все то, что он делает здесь на планете Земля. Все, абсолютно, что Бог делает здесь на Земле. Все его задумки, все его поступки, все что он создал, все то, что он делает, только ради. День и ночь Бог думает о людях. Чтобы не делать, чтобы улучшить их жизнь. Чтобы не делать, чтобы помочь им. Чтобы не делать, чтобы оказать мою любовь им. Чтобы не делать, чтобы приближать их к себе. Все, что Бог делает здесь на земле, все, что Бог думает, это о том, как прикасаться к людям. Как людям делать. Братья и сестры, из-за поступки некоторых христиан, даже в отношении к неверующим, люди потеряли истинного облика Бога. Вы слушаете меня? Люди потеряли истинного облика Иисуса. Они думают, что Бог это уже просто какой-то тиран. Бог не тиран. Бог не тот, который сидит там и говорит, что как вы хотите убивать себя, как если вы хотите страдаете, умираете и так далее. Нет. Все будет помышление. Это от тебя. И только от тебя. И когда Бог спасает вас, когда Бог меня спасает, когда Бог приводит кому-то к Богу, поэтому прежде всего Он оказывает тебе его любовь. Ты чувствуешь, что тебе легче, тебе хорошо. И тут же Он тебя посылает, чтобы тебе его руки. Знаешь, Бог теперь не живет в физическом теле.
on exerce, on dit, il va te payer si j'ai fait là. On j'y va te payer vous te bien. Isus Gilles quand tu as on email là, non te paye on ni email là. On y va là et até. On yes do on va show for your là. Je vais chercher pour you qui peut casser ça. Je veux des choses valées tu peux là. Je vais chercher pour you sta on pra gavari. Dobre slava ovishane. Je vais chercher Twoi zube, ele twoi rot on Pauli Bao Samudia. Da. Sisha, surtout je te bok o chez Delat. Pra ya vis tu pas precasa sa kludam on est adela chere stibia. Patamunta on te pe jibio stibia. Paitam te Christianin. Tu da kwe Christianin, Christos padogne. Tu ka tu pra ya vlai Christa. Pra ya vlai te Christa. Christianin, pra ya vlai te Christa. Bon, Ludi, yes, focus, cover, boga. Brother and sister, si on touche de là, devait te boudem de là, va blague à Ludi. Yes, négatoire, Ludi, katuri, je vous de la CBA. No gaze vas, if no gaze nas, il y a flouché, non, monsieur Jules de la CBA, ranché. Pravda, de la CBA, soyez gêné, Tatiane, et soyez vos Sena, Ivana. Sio delaim biom drugih I niważna jak by delaim neka muni preshinili zlo slava Bogu no mijil to karadi sobie iso ikwatire mare. Paita mkadati umiraish ene polusha nikakuva na grada uboka. No brother and sister. Bok nitakoi. Isus nitakoi onjil radi ibialude. And donc pasval tebe on testal yivo padobe. E se foi te doji jid li alude me cristiane doji ne jid me pris van jid li alude neste pozo ludiam na rabote porque ludi vide li sote drugoi te ne ka drugi ne colegi te drugoi ludiam ala shovos te bia ludus klisha ne ludi ve prihodite va kruk kavota vam da de priat na snimi nas gavale vai Neto slova utishini, neto slova nasidani. No te doshi bi drugoi. Tagla ludi prihode va kruk tibia. Ani doshi pode masa unasrayene. U lepki doshi faya blasa u glaza. Потому что они услышали слова утешения через тебя. Ты улыбался. А говорит, почему ты улыбаешься? Хорошо, Иисус любит тебя. Он уже о тебе заботится. Люди должны приходить вокруг тебя и чувствовать жизнь. Им раньше не интересно жить. Им раньше было скучно. Но они появился. И атмосфера меняется. Вау. Божья любовь наполняет среду. Вот ты должен быть такой человек. Если у тебя есть что-то дать им, о, аллилуйя, возьми. Это от меня, это от Бога через меня. Возьми, будь благословен, аллилуйя. У тебя есть жвачки. Вот, может быть, а ты жвачку. Я взял одну, и вот, хорошо. Я тебе конверты. Так, шоколад. Найди тысячи возможностей, как ты можешь делать людям хорошо. Может быть, ты вошел в автобус. Ты сел рядом с кем-то. Скажите им, здравствуйте. Как ваши дела сегодня? Все хорошо. Или вы думаете, что в автобусе это не там не люди, там только пассажиры, там людей нет. А? Не там даже пассажиры, они есть люди. Поэтому не говоришь, что нет, на работе я смогу говорить. Но это же не знакомый, вообще я его не знаю. В том-то и дело. Что тебе, и для этого человека, кого ты не знаешь, Иисус умер. Я езжу на улице, и когда я стою, кто-то стоит, я говорю, здравствуйте, а он меня не знает. Он говорит, что мне делать? Ответить ему, не ответить ему. А пока он еще раздумывает, я говорю, как ваши дела сегодня? Улыбаюсь. Как ваши дела сегодня? А он уже не... Даже если ему не хочется улыбаться, он говорит, под трудом, но он уже, хорошо. Подари кому-то улыбку. Подари кому-то объятие.
Padani kamutara roches la. Ni vash la de. But Christianum. Parce ljudi uvidi atibegorjo da shelove pash priye house. Zugova planet, Zugova mira, Zugova planet prayer. Je ne ya tudi cette planète. Вообще с Украины, я Украина. Я только хожу в церковь слова веры все. Христос живет во мне, и я такой радостный. А почему вы другой? Вы другая. Значит, да, потому что вы тоже можете быть другой. Христос, который здесь, Он может прийти к вам, дать вам радость, Jesus is better. Всегда думай о людях. Даже если у тебя куча проблем, горе проблем, говоришь, у меня столько проблем, я не до этого. Поэтому ты не найдешь помощь, никто тебе не поможет, потому что ты кому-то не даешь помощь. Ты никому не даешь помощь. Но даже если у тебя есть горе проблем, куча проблем, не обращай внимания на это, иди дарить людям, кто что у тебя есть. А у тебя есть Христос? Христос всегда есть супрелюбчик. Короче, не об этом проповедь сегодня. Мы проповедуем сегодня на другой теме. Два вида людей. Амин. Вот Иисус есть один вид людей. И есть люди, которые похожи на него. Есть другие люди, христиане, не христиане. Да, я знаю, что два вида людей, вы можете думать, что это есть верующие и есть неверующие. Это два категории людей. Но я говорю сегодня о два вида людей, и я не хочу именно через так, верующие, неверующие. Я хочу другое взять. Хорошо? Иисус, Библия говорит нам, когда Он видел людей, приложи Филиппу. Что найди им что-то кушать. А Филипп, как один тип людей, знаешь, что он делал? Он смотрел вокруг, представляете, мы в пустыне. Здесь нету супермаркета. И сумма даже нет. Сумма нет также. Рядом. Дворец Украины далеко. И как это? Магазин, универмаг Украины далеко. Универсал. Мы далеко ушли в пустыню. Господин Иисус, Раби, учитель. Пойми, самое лучшее, что мы можем делать, это осилять этих людей. Нет, чем помочь. Вы думаете, что я утрирую? Я, конечно, шучу. Но там есть истина. Это то, что он говорил. Он, конечно, там не включил магазин Украины, но вы понимаете. Аминь. В 7 стих. Филипп отвечал ему, им на 200 динариев недовольно будет хлеба. Видите как? Экономист. Бизнесмен. Можно быть бизнесмен, но нужно быть добрым бизнесменом. А тот экономист. Да. Филипп отвечал ему, им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них доставало хотя бы немного. Так что отсылай их по домам. Братья и сестры, это есть один тип людей. То он такой, что за тип? Люди, как это будет по-русски? Может, сестра мне поможет. Problem conscious people. Not problematic, but problem conscious. Люди, которые видят в основном только проблемы. То есть, не пессимист. Хорошо, ничего, мы найдем выход какой-то. Сейчас, я сосредоточусь. Я вам. Да. Люди, которые сосредоточены, люди, которые, озабочены, в основном, не то, что озабочены даже. Короче, стоп, я нашел. Люди, которые имеют менталитет проблем. Менталитет проблемы. То есть, менталитет сложности, сложности везде. То есть, люди, которые всегда в этом мире живут два вида людей. Слушайте меня. Люди, которые всегда видят проблемы и вместо чтобы
придумать решение на эту проблему, они еще усложняют эту проблему. Говорят, это же так сложно, так, это самое. Ты говоришь, иди в магазин. Ну, папа, дождь да идет. Но дождь, да возьми зонтик, ну. То есть он даже не задумывается, что нужно решить эту проблему, нужно найти зонтик. Он говорит, дождь идет. Ну, сколько мокрый, он усугубляет эту проблему. Я стану мокрым. Это самое. Потом, что-то магазин, да, может даже закрыть, потому что дождь идет. То есть люди, которые имеют менталитет, проблемный менталитет, или как лучше это сказать. Менталитет проблемы. Да? То есть два вида человека в мире. Люди, которые встречают обстоятельства. И говорят, что они не говорят, обязательно я решу это, чтобы это не стоило. Они попытаются что-то делают. Потом, я посмотрю. Это невозможно, никак невозможно. Я пойду другим путем. То есть менталитет проблем. Мы все, братья и сестры, когда мы смотрим на вещи, мы пропускаем через эти двух глаза. Либо через менталитета проблемный, либо через менталитета решений. Второй вид человек, людей, это люди, которые имеют только менталитет решений. Что бы ты ни сказал им, получится. Не как украинцы делают. Украинцы все говорят получится, чтобы только обмануть, чтобы только тебе посылать. Не как это. Но я имею в виду люди, которые скажут получится и все сделают, чтобы это получилось. Когда я говорю украинцы, я не имею в виду оружие, я имею в виду те, которые так делают. Просто здесь много таких. Но не в церкви, ведь другие люди. Аминь. Вы царство, вы дети царства, правда? Аминь. Вот. То есть люди, которые видят любое обстоятельство, любую вещь, дай им. Ты скажешь, что здесь есть проблема, поломка. Или что-то. Нет проблем, завтра приходите получить. Они еще не знают, как это будет, сколько там проблем, но они знают, что если даже я сам не смогу, я дам кому-то починить. Он говорит, что иди в магазин, что здесь же гроза, дождь. А он говорит, что у меня зонтик есть. Я возьму зонтик и пойду. Это же магазин, я видел только что 5 минут назад, наш магазин закрыт. Наш закрыт, но там же есть следующая улица. Сколько это же, 2 остановки проехать? Я проеду. Это же при дожде. Нужно что? То есть люди, которые имеют менталитет решения. Кто-то подошел. Говорит, я не могу бросить курить. Не можешь бросить курить. А когда ты пришел в церковь, ты только курил. У тебя единственная проблема была только курение. Я говорю, нет. Я был алкоголиком. Ты пил. А сейчас ты все еще алкоголик? Нет, я больше не пил. Откуда? Что тебя освободил? Но Бог меня сразу исцелил. Но с курением никак не получается. Никак. Все сделал. Это один человек так говорит. Скажи, это менталитет проблем. Но когда вы увидите человека, у кого менталитет решения, он скажет, пастор, вот я был алкоголиком. Я не мог освободить. Бог меня освободил. Теперь я еще курю. Я не знаю, почему я не могу освободиться от этого, но тот Бог, который освободил меня от алкоголизма, это тот же самый Бог. Неужели он меня не освободил от этого курения? Так что даже не беспокойтесь. Я вот тут, Бог меня освободил. Тут же, вы увидите. Тяжело ему. Он сам не может. Но он верит, что как-то Бог, который делает больше сюда для него, неужели это не сделает? То есть люди, 2 категории людей. Одни преувеличивают проблемы. Создают. Усиливают проблемы. Усилители ставят, колонки ставят проблемы. Чтобы озвучивают, проблемы. Но есть другие люди, которые приходят, они унижают проблемы. Они они просто издеваются над проблемой. Ты должен быть такой человек. Братья и сестры. И когда однажды Иисус ходил, и он хотел проверить менталитета, какой есть у его учеников.
Imeno on pasval on znal Filip arrange. No on a tel wyjaśnił i utośnił jakie problemy u niego. On a tel uznat. Неужели я правильно думаю о нем? Неужели у него менталитет проблем? Неужели у него такой менталитет? Он говорит, я проверю. Поэтому в 6 стихе там написано, или каком стихе? 4, да? 4, что он знает, что он хотел делать. Братья и сестры, слышите меня? Бог знает, Иисус также знает, что он хотел делать. Но сознательно все-таки, что он делает, задал ему этот вопрос. Как с этим делом? Но как накормить этим делом? Иисус знает, что он делает. Но он хотел увериться. Неужели это человек на самом деле у него какой менталитет? И многие из наших братьев здесь, они уже попали в эту яму со мной. А вы поняли? Поняли. Группа прославления. Вы здесь со мной еще? Он посмеялся. Я тоже делаю, как Иисус иногда. Вы знаете, когда вы изучаете его, вы начинаете тоже подобиться его чуть-чуть. Правда? И я иногда подхожу к нашим ребятам в церкви. Я говорю, как у вас, почему вы, я вижу, что одна ходит в церковь. Почему вы одна ходите в церковь? Муж еще не пришел? Нет, не пришел. А что он пьет, он не верующий. Я не знаю, уже молюсь, уже не знаю, что делать. Молодец. Я это знаю. То муж с ней нет. Но я хочу прийти. Почему у нее муж не приходит? Она говорит, я уже молюсь, уже не знаю, что делать. Значит, она уже бросила все, что муж уже все. Молилась, уже все. Не получилось. Молиться, но это уже это интуитивно уже молиться. Ну, поэтому муж и не придет. Или он один раз походил, он отошел. Но человек, который имеет менталитет решения, он говорит, да, пастор, мужа пока нету, я пока я хожу одна, но вы увидите меня с мужем. Обязательно, вы увидите. Он придет обязательно. Братья и сестры, мы все в основном жили так, имели менталитет от проблем. Но когда Бог приводит нас в церковь, Он ощутит нашу голову и настроит нас правильным руслом, чтобы мы начали мыслить правильно, поступать правильно и быть подобны Иисусу. Слышите меня? Он не говорит, я говорю, почему ты не работаешь? Последнее место, где я работал, мне платили всего лишь 500 тысяч. А почему ты не работаешь сейчас? Но, работа за 500 тысяч. А что, другую работу не мог найти? Я никак не мог найти. Искал все. А теперь ты ищешь? Не, бросил. Искал уже 2 года, не нашел. Менталитет проблем. Но человек, который уволили с работы, 2 года уже ищут работу. Но у него менталитет решили. Но я подрабатываю. Где-то. Я подрабатываю. Я сам себе шью костюмы. Или брюки. И продаю на рынке. Или я хожу на дачу. Я выращиваю картошки. И хожу на рынку и продаю. Пока я ищу работу. Но есть решение какое-то. Ты не работаешь? Не работаю. Почему? Я учу в библейской школе. И за 2 месяца еще не платил. Почему ты не платишь за 2 месяца? Потому что нет работы. Я же учусь, я же студентка. А сколько часов ты учишься? 12 часов. В библейской школе. Нет, 4 часа. 4 часа? А остальные это что? После школы, понимаете, вы сами знаете, усталость, надо поспать, сготовиться к службе. А ты не можешь найти даже уборщицу, убрать пол за 2 часа, и хотя бы получить, сколько это самое? 1000, наверное. Я даже не задумался об этом. Видите? Человек, у кого менталитет какой? Проблем. Иисус хотел ускоренить этот менталитет у своих последователей. Он знал, что ему надо делать, и все-таки задал такой вопрос. И Филипп
Как знал Иисус. Как будто точку попал Иисус. Именно то, что Иисус и ожидал от него, так он и показал себе, дорогие. Так и... Ну что вы, Иисус, ну... Сколько у нас в кассе? У нас всего лишь 200, ну, может быть, 200 динаров, может быть, 100 динаров в кассе. А чтобы эти люди накормить, даже и 200 не хватит. И 200 даже не хватит. Так что безнадежно, что поделаешь. Он оставит даже самого Иисуса в тупике. И многие из вас такие. Папа говорит, делай это, мама говорит, делай это. Мне надо читать Библию, а потом собрание надо найти. Я не могу, нету времени. Ну, ты сам посмотри 5 минут, что останется. 5 минут останется. Что мне успеешь сделать за 5 минут? Не понимаешь, что ты сделаешь от тебя что-то 5 минут? Когда ты уже придешь, остальную работу останется только на 15 минут вместо 20 минут. Он говорит, что ну, 5 минут останется, а что я успею сделать в 5 минут? Стараться люди ставить в тупик. Братья и сестры, ты не должен быть такой человек. Ты не должен люди, которые лезут в тупик. Ты должен быть человек, который разрушает тупика. И выходит из ситуации сложной. Будь человек решений. Не смотри на твои отрицательные и сосредоточься на них. Говорит, что вот проблема. Но думай не о проблеме. Думай сквозь проблемы. Слушайте меня. Сквозь проблемы. Но в это время, пока человек с менталитетом проблем говорит, Иисус, но, дорогой, у нас 100 тысяч в кармане, здесь нужно 100 миллионов в кармане, здесь нужно 200 миллионов, чтобы накормить этих людей. Но, увы, я люблю их, я люблю тебя, но ничего не поделаем. В это время, пока Филипп это говорит, Билл кто-то рядом. Билл рядом Андрей. А Андрей-то, слава Богу. Как раз Андрей есть человек другим менталитетом. Менталитет решения. И Иисус даже ему не задал вопрос. Серьезно. Иисус даже к нему не обратился. Он просто мимо уха слушал. Это их разговор. Мимо уха, между прочим. И когда он слышал мимо уха, он прибежал. И приложил свое решение. Что же он приложил? Давайте посмотрим. Ну вот, шестую главу. А? 8 стих. 8 стих. Один из учеников его, Андрей, брат Симона Петра, говорит ему, здесь есть у одного мальчика, видите, толпы, 20-тысячной толпы, ну, скажем, 5-тысячной толпы. Он находит, где-то, может быть, мимо уха, где-то, может быть, где-то, беглом глаз, он увидел кого-то, где-то, может быть, 10 минут назад, или на час назад. Но не забил. Во. И видите, что он говорит? Он говорит, у мальчика. Не у мужика какого-то, может быть, здоровье, такие хлеба и хлеба. Не. Но представляете себе, сколько хлеба может носить мальчика? Мальчик. Наверное, это просто мама дала ему на обед, может быть. Это были 2 рыбки. Не рыбы даже, а рыбки. И 2 хлебочка или хлебочки. Как это? А? Булочки, да. И 5 булочки. Маленькие такие. И я не знаю, как он видел. Может быть, он просто как-то увидел. Я не знаю, как он. Но он видел, короче. Это Андрей. Да. И он прибегает к Иисусу. Он говорит. Вот 9 стих. Здесь вот. Здесь есть у одного мальчика хлеба ячменя. И 2 рыбки. Но что это для множества? Он-то не отрицает. Понимаете? Он-то не отрицает существование проблем. Но он знает, что проблема существует. Но он же прилагает что-то. Решение прилагает. Но он прекрасно, он же
shelve kato zrafi misli ime vlade. I on pani yes. So can I say very no kuda go this. No, Europe no ya prino shu. Because guys the box de la sto snim so on. So polu shu so. No, so be ya mon shal nie. Non so mo ba ya adamu to ka adamu shelve ku kwati. Ele vomia kwati. No atabe et budu na sis. Problem. Mo ya be ni pia shelve no atabe 3 budu ku. Pashimu on, so on sumasa show, so on prenagate very petit decision. And that Philip that go back. So sumasa show, so. Don't very pinus elemental. Economy is governed. Not very, not the Christian life. Da interessa, prawda? Na kazi waisa. So ni on vetasama. Ni on sumasa shola. Ida Jesus ga ije da on pra. But I wish I was broken. Silver. Brother and sister. We have been united, Brooke. Please, do you think Bogu Kamosio? That's not. Brother and sister, small treat the Navashi abstract positions. Small treat the Navashi problem in Sishas. In a idit town. That on slojne situation. Na idit void very. En het wordt Piat Klebov. Je hebt niet zin te Piat Klebov voor Jezus. Het is verder que cuidar o Gaspar. Ja nem mochte. Ja pensioner ka. Moi mocht piot moi sin zapil imagina o yekhala. Ada moi doshka, moja doshka u yekhala. Gospod ja adinoshka. No mi jeszcze jest ustu mi malisa tebie. O mi jeszcze jest nogi to bi prihadit tebie na sobrad wol tebie ja przyszedł. Ja sama jest moi dwie chlebki. O mi nie siwodnie. Pai mu Gospodi, źdela jest tutaj. Ja wieruję Tebie, bo to Twoja wiara. To żyje, to wiara, to żyje jest ta wiara. Znaj, że nie to sytuacje, nie to обстоятельства, которые слишком сложны для Иисуса. Поэтому в любой ситуации, раз ты уже пришел к Богу, имей только положительный менталитет, имей только позитивный менталитет, имей только менталитет решения, что в этой ситуации мы найдем решение. Я найду решение с Богом, я с Богом, я молюсь об этом. Моя молитва есть две рыбки мои. Моя молитва есть моих 5 хлебов. Бог сделает что-то. Бог пошлет ответы. Бог пошлет решение. Бог найдет путь для меня. Я верую Ему. Я верую, что Бог решит. Он создаст решение. Он пришлет мне ответ. Он избавит меня. Он освободит мужа от алкоголизма. Он исцелит сына. Он вернет мне дочери. Бог мой способен. Все Ему возможно. И я увижу Его чудеса. Аллилуйя. Даже если это мне невозможно, это я знаю. Но не дай Бог, чтобы я смог, чтобы я смел отрицать. Что если уже мне невозможно, то ему уже тоже невозможно. Мне не дай Бог, чтобы я такой грех на душу брал. Твоя проблема не слишком сложная для Бога. Пускай твоя вера станет твоей рыбкой. Пускай твоя вера и твоя молитва станет твоей 5 хлебов. И приходи к Иисусу. Андрей привел этого мальчика к Иисусу и говорит: Господь, надо помочь людям. Надо накормить людей. Надо найти решение для этой проблемы. Ну что осилять их? Ну, осилять их, ну что мы станем беспомощны.
Но мы должны помочь им. Иисус может быть, что-то смотришь. Слава Богу, что со всей ситуации жизненной Иисус может что-то делать. Со всеми обстоятельствами Иисус справится. Иисус найдет решение твоей ситуации. Иисус найдет решение твоих обстоятельств. Но какой у тебя менталитет? Не вижу на Украине инфляции. Я бегу в Америку. Или буду верить ему. У меня дальше. С этой дальше что-то произойдет. Бог поднимет мне что кушать, что есть, и что еще дать другим. О, Иисус. Что ты видишь? Постоянные проблемы? Или пути их решения? Маленькое, которое ты имеешь, маленькое, которое есть в твоих руках, принеси к Иисусу. Принеси к Иисусу. Посмотришь, что еще нет. Евангелие от Матфея, 14 глава. Евангелие от Матфея, 14. Будем читать с 20 стиха. Извините, с 15 стиха по 20. 15 стиха по 20. Когда же настал вечер, приступили к нему ученики его и сказали: место здесь пустынное, и время уже поздное. Отпусти народ, чтобы они пошли в селения и купили себе пищи. Видите как? На той же самой ситуации. Но Матфей рассказывает по-другому. 16 стих. Или не тот читать? 16 стих. Но Иисус сказал им: не нужно им идти. Вы дайте им есть. Видите, что Иисус говорит опять? Он сосредоточивает его внимание, 16 стих, на людей. Он говорит, что вы хотите отселять людей, чтобы они купили себе что-то купить, они кушать. Но я говорю вам, дайте им что-то есть. Братья и сестры, всякий раз, когда ты думаешь, что нужно отселять людей, нужно, чтобы люди сами себе что-то нашли, чтобы люди сами себе помогли, Бог хочет в это время, чтобы ты нашел какое-то решение. Ты дай им есть. Ты дай им есть. Ты дай что-то им. Дай им возможность. Создай им условия. Вы слушаете меня? 17 стих. Они же говорят ему: у нас здесь только 5 хлебов и 2 рыбы. Он сказал: принесите их сюда мне. Так? Посмотрите себя что-то. Кто-нибудь, подойдите сюда, кто-нибудь, видите? Он же говорит ему: да, пастор, у нас только здесь 5 хлебов и 2 рыбы. Он сказал: принесите их мне сюда. И вывел народу возлечь на траву, и взял 5 хлебов и 2 рыбы, воззрев на небо, благословил и преломил, дал хлеб ученикам и ученики народу. Я хочу вам что-то показать тут. Короче, скажем, я хочу вам научить какой-то принцип. Библия говорит, это хлеб, и эти хлеба и рыбки были у учеников, у мальчиков. Они собрали у мальчиков. И Иисус говорит: дайте мне. Так? Эти рыбки, дай мне. Допустим, я Иисус. Иисус помолился. Теперь Иисус помолился, благословил и отдал те же самые хлебы. Те же самые хлебы. Обратно, после молитвы, Иисус, ученикам. Так? И Библия говорит нам, что ученики раздавали людям. Но после этого стиха уже говорится дальше, 20 стих, что и ели все, и насытились, и набрали оставшиеся кусков 12 коробов полных. Что случилось? Братья, слушайте сюда, смотрите сюда. Дело в том, что когда Иисус вернул, это самое, вроде бы ничего не произошло, правда? Но пока когда ученики взяли, они могли бы сказать: но это же то же самое, что мы тебе дали. Иисус говорит: накормите их.
That time, yes. That piat klebo. Yeah, very big. Animaglebe, ni pasplusha sa Isusu. Because no kaketa dve klebo razdavat. No paka ani nasha li razdavat. Klebo ni za konchilis. Reb ki ni za konchilis. I takimo brozom razdavali siem i astali znaczy. Wiesz, to nie było widzieli. Ten pas możecie na mnie. Wasza sytuacja. Bracia i siostry. Wysłuchajcie się. U was beznadożna sytuacja. U was все problemy. No, u was jest to malinko jest. Może materialno daje nishivo neko. Może tylko wasza malitwa jest i wasza wiara. Bo to malinko jest. To niszczożno jest. Które was jest. Принесите его к Иисусу. Вот что маленькое, что у меня есть. Молитву. Принесите к Иисусу. И скажите им: Господи, у меня нет ничего, но я верую, что ты это благословишь. Ты это мрачно. Знаешь что? Когда ты отдал Иисусу этому, знаешь, Иисус отдал то же самое количество вроде бы. Обратно, да? Твоим ученикам. Он отдал, слушайте меня сюда, он отдал себе ученики по вере, чтобы они действовали по вере, чтобы они не смотрели на это количество уже, чтобы они по вере уже начали раздавать ученикам. Аминь. Народу. Чтобы они уже по вере начали раздавать народу. Когда ты приносишь все твои проблемы к Богу, маленькое, что у тебя есть к Богу, маленькое в церковь здесь, может, ты вернулся домой еще по-прежнему, так? На пути домой еще по-прежнему. Вернулся домой, муж еще пьет. Или обстоятельства еще мрачные. Но где твой шаг веры будет? Начни поступать, как ты просил у Бога. Начни поступать, как будто решение уже пришло. Если ты еще вложишь что-то, начни работать с этими $20, которые у тебя есть. Начни делать что-то. Начни поступать, как будто все то, что ты просил у Бога, Бог уже делал это. Если муж еще пьет, начни относиться к нему как к трезвому. Начни говорить хорошие вещи о нем. Начни хвалить его. Начни делать ему комплименты. Если ты бизнесмен, говоришь, что у меня целое только $100. Вложи это $100 где-то. После того, как ты уже молился Богу. И посмотри, что Бог делает, размножение произойдет. Знаете, Иисус, они пришли к Иисусу. Иисус вроде бы ничего не делал, он молился, но вроде бы ничего не произошло. Но когда они по вере шагали, делали первый шаг, Бог делал навстречу им 10 шагов. Всякий раз, когда у тебя есть проблемы какие-то, принеси их к Богу. Вернись обратно, начни поступать. Как будто ты уже слышал ответ, как будто ты уже получил ответ, как будто уже есть то, что ты просил. Если вы пишите, это именно вот. Шаг веры учеников привело к ответу на молитву Иисуса. Слушайте меня, и все насытились. И все. И еще остались стучать. Вы поняли что-нибудь? Всякий раз, когда ты проводишь время с Иисусом, когда я прихожу сюда в церковь, до того я молюсь, хорошо, я молюсь. Я говорю: Господь, дай мне что сказать твоему народу. Дай мне слово и благослови это слово. Иногда я чувствую дома помазание, иногда я не чувствую помазание. Вообще, большинство времени я не чувствую помазание дома. Но я уже беру Иисуса. Я уже отдал ему то, что у меня. Мое время с ним. Он мне дал слово. Не чувствовал ничего дома. Не знал ничего дома. Но делал шаг. Я все равно верю, что Бог услышал меня. Я пришел сюда, и когда я прихожу сюда, вдруг Бог начинает открывать мои глаза. Я начинаю видеть проблемы людей. Я начинаю проповедовать. Это проповедь, это слово люди начинают принимать. И тут же размножение идет. Люди начинают получить решение, ответы на их проблемы. Если бы я остался дома, я сказал: Господь, я ничего не вижу, я ничего не чувствую.
Este ți-a rin pașuzul, iar pe idu. Vybești dali, streși sa wyrazasz. Amen. To je každý raz, когда ты приходишь перед Богом, свои проблемы, молись, и ты почувствуешь покой, мир внутри. Благодари Его за решение и начни поступать. Вот как будто ты уже получил то, что ты. Amen. У нас времени уже нет, но я быстренько хочу прочитать вам еще одну историю. Четвертая книгу Царства. Четвертая книгу Царства. Это человек, у кого есть проблема с ухом, правое ухо, серьезно, положите руку, пожалуйста, будьте любезны. Четвертая книга Царств. Четвертая книга Царств, 4 глава. Шестая глава, извините. 4 книга Царств, 6 глава, 8 стиха по 17 стихи. 8 стиха по 17 стихи. Царь сирийский пошел войною на израильтян и советовался с слугами своими, говоря, в таком-то месте я расположу свой стан. И посылал человек Божий к царю израильскому сказать, берегись, приходит этим местом, ибо там сирияне залегли. И посылал царь израильский на то место, о котором говорил ему человек Божий, и предостерегал его, и сберег себя там не раз и не два. И встревожилось сердце царя сирийского по этому случаю. И призвал он рабов своих, и сказал им, скажите мне, кто из наших в сношении царем израильским? И сказал один из слуг его, никто, господин мой, царь, а Елисей, пророк, который у Израиля, пересказывает царю израильскому и те слова, которые ты говоришь в спальной комнате твоей. И сказал он, пойдите, узнавайте, где он. Пойдите и узнайте, где он. Я пошлю и возьму его. И донесли ему, и сказали, вот он в Дофаиме. И послал туда коней и колесниц, и много войска. И пришли ночью и окружили город. Все, стоп. Я вам расскажу, что здесь происходит. Один царь сирийский, Сирия, государство, это не та Сирия, которая сейчас древняя Сирия. Они возле Израиля, государство, до сих пор они еще близки. Вот, и из Сирии хотела наступать на Израиль, так? Потому что это было больше государства, больше войска. И они пошли к Израилю, к царю Израиля, что мы идем наступать на тебя, ты капитулируйся. Или а то мы возьмем твою страну. Но в это время они спланировали планы битвы, да? Тайны. Вы знаете, что планы сражения это всегда тайна, так? Но все тайны, планы битвы, их Бог, потому что израильский народ это же Божий народ, так? И там всегда есть пророк или царь, который знает Бога. И в Израиле в то время был царь, был пророк Елисей. И все то, что они задумали, все их планы действия, сражения, Бог пересказал через слово знания Елисею. И Елисей идет к царю, своему царю израильскому, и перерассказывает ему их планы сражения, что они хотят туда идти против нас. И к этому времени Израиль уже готовится и бьет из сириян. Сирийские войска. Это произошло первый раз, второй раз, третий раз, тогда уже царь сирийский уже сказал, стоп. Вы, ребята, кто-то из вас нечестный. Из своих это говорит. Говорит, что кто-то из вас пересказывает Израиль наши стратегии. Я убью всех вас, если вы не скажете. Кто-то из них узнал, что нет, мы все были верны, но есть кто-то в Израиле, опасный человек дал. А какой опасный человек? Он муж Божий, он человек Божий. Вот он и пересказывает его царю израильскому все наши стратегии. Поняли? Поэтому мы не можем их побить. Они наоборот нас били. Знаешь, он говорит, что это он? Один человек? Да, один человек. Вот мы его уничтожим тут же.
Yani personally, protiv одного человека. Против этого пророка войска. И все 14 стих. И послал туда коней, и колесницы, и много войска. И пришли ночью и окружали город, где живет. Вообще целый город окружали, где живет Елисей. 15 стих. Поутру служитель человека Божия, его слуга, его служитель, который помогает ему, служитель Елисея, стал и вышел, и вот войска вокруг города, и коней, и колесницы, и сказал ему слуга его, увы, господин мой, что нам делать? То есть он ей говорит, все, увы. Что нам делать? Уже все, капитулировали. Практически, полностью, уже все, что поделать. Вы слушаете? Но если, представляете себе, если войска окружали деревни, все. Нас уже поймали практически. Мы уже никак не выкрутимся. А муж Божий, Елисей, знаете, что он делал? Потому что слуга его, он человек какого менталитета? А? Проблемный. А муж Божий, Елисей, верующий, он был человеком другого плана, другого менталитета. Давайте посмотрим то, что он скажет. 16 стих, посмотрите. А он, человек Божий, сказал, не бойся, потому что тех, которые с нами, больше нежели тех, которые с ними. Ну как это, откуда ты это знаешь? Я никого, мы только вдвоем. Что-то несколько сложно с этими верующими. Мы видим реально, что войска окружают нас, а он говорит, что больше нас. Мы вдвоем, а он говорит, те, которые с нами больше. Что с фанатики эти натурально? Тебя убьют, теперь ты поймешь. Ошибся. То есть, муж Божий, он знает, что он говорит. Я говорил, что человек, у кого есть менталитет решения, всегда смотрит, что сквозь проблемы. Он всегда смотрит, он не сосредоточивает на проблеме. Он не размышляет о проблемах. Он не говорит об этой проблеме. Он говорит сквозь, он смотрит через проблемы и видит сквозь этой проблемы ответ, решение впереди. Он видит не просто физическими глазами. Муж пьет, жена, муж пьет, дочка ушла из дома, сын запил. Он не видит это. Он видит сквозь это, что через 5 лет, через год, через 2 года, они все придут в церковь, будут прославлять Бога вместе со мной. Вот что он видит сквозь. Он видит духовными глазами. Он видит, что он видит? Он видит решение, которое он просит у Бога. Он видит то, что он просит в молитве. Он уже видит этот ответ. Он уже видит эту ситуацию. Вы слушаете меня? 17 стих. И молился Елисей. И говорил, Господи, измени менталитет у этого человека. Измени его менталитет, чтобы он не видел вот это проблема физически, что есть. Пускай он начнет видеть сквозь, пускай он начнет видеть духовными глазами ответ, который ты приготовил. Короче, по-другому, конечно, он это сказал. И говорил, Господи, открой ему глаза, чтобы он увидел. И Бог услышал. И открыл Господь глаза слуге, и он увидел. И вот вся гора наполнена коньями и колесницами огненными вокруг Елисея. Тучи. Елисей здесь, кони и колесницы врага окружают город, так? А есть другие колесницы, огненные, которые окружают вот. Слуга здесь, Елисница здесь, Елисей здесь и колесница. Огненными притом. Больше намного, чем столько у врагов. Окружает этого Елисея. А говорю, я не вижу ничего. Я вам скажу, таким же образом здесь сегодня есть больше ангелов, чем нас с вами.
Знаете, почему они здесь? Чтобы принести каждому из вас ответы на ваши прошлые проблемы. Поэтому, когда ты видишь свои проблемы и так далее, не види эти проблемы, не сосредоточь на этой ситуации, види ангелов, которые принесли вот ответ, который ты просил. Смотри на ангелов. Вот, поймите сейчас. Человек верующий с менталитетом решения, он видит не проблемы, он видит ангелов, которые принесли решение. И он поступает спокойно. Потому что он знает, что если Бог за ним, с нами, то против нас. Братья и сестры, вы готовы сегодня поменять ваш менталитет? Не понял, а? Еще одно место Писания прочту и закончу. 2 Коринфянам 4, 17-18. 2 Коринфянам 4, 17-18. 17-18. 2 Коринфянам 4. Ибо кратковременное легкое страдание наше производит безмерном призбытке вечную славу. Братья и сестры, послушайте сюда. Слушайте меня, пожалуйста. Может быть, вы посмотрите сюда тоже. Здесь написано, у нас сейчас есть страдания. Мы страдаем сейчас. Но посмотрите, как он называет эти страдания. Он называет их как кратковременные. Потому что он знает, у него менталитет решения. Он не думает, что это проблема навсегда, постоянно. Он называет их кратковременными. Почему? Потому что он смотрит не на эти проблемы. Он смотрит на преизбытке вечную славу, которая явится. Поэтому он говорит, кратковременное легкое страдание наше производит безмерном преизбытке вечную славу. Он смотрит славу, которая явится потом. 18 стих. Это очень хороший принцип, который все должны взять на вооружение. Когда мы смотрим не на видимое, проблемы, твои проблемы, это видимое. Да? Да, конечно. И Библия говорит, что мы верующие, мы смотрим на видимое, а? Нет, когда мы смотрим не на видимое, не на видимое, мы не смотрим на видимое. Мы не смотрим на эти проблемы наши, которые мы видим, которые можно видеть. Мы не смотрим на видимое, а смотрим на какое? На невидимое. Ибо видимое страдание, видимое всего временно. Мы верим, все видимое временно, а невидимое вечное. Братья и сестры, слушайте, смотрите все на меня. У нас все есть проблемы, которые мы видим сейчас, которые можно видеть сейчас. Но Бог говорит, что мы должны смотреть на невидимое. Невидимое имеется в виду на то решение, за которое мы молимся, так? То ответ, который мы ожидаем. На какой из них мы должны сосредоточить свое внимание? На какой? На невидимое, которое мы ожидаем, на решение. Сосредоточьте внимание на это решение. И Библия говорит, какой из них долговечное? Невидимое. То есть, придет время, когда видимое исчезнет, останется какое? Только невидимое. Так будет ваша ситуация. Для этого надо менять свой менталитет и начинать смотреть на невидимое. Подними сейчас, Господь, я отбрасываю от тебя менталитета проблем. Подними свои руки, взывай к Богу. Господь, освободи меня от этого менталитета, я отказываю от него. Господь, я беру вооружение, менталитет решения. Все возможно тебе, потому что я верую. Ты мой Бог. Ты решишь все мои проблемы. Отдай твои проблемы Богу, как эти 2 рыбки, как эти 5 хлебов принеси Богу. Принеси Иисусу и проси его решение. Мы молимся все.
Tony Buti Great is Tony Butam. Memolim Sapsie. Die Yamusie. So a problem. Prinesi Yamu. Gospod. Ya viju rešenje. Tvoji. Ja viju tvoji atveti. Ja viju tvoji rešenje. Memolim Sapsie. Memolim Sapsie. Memolim Sapsie. Gospod, ja daju tebe sve svoji gore. Ja daju tebe to konkretnu problemu. Ja ne budu smotreni na vidi moje. Ja ne budu smotreni na vidi moje. Ja ne budu smotreni na vidi moje. Ja ašu smotreni na ne vidi moje. Ne vidi moje. Ne vidi moje. Молите все, пожалуйста. Громче делайте. Мы молимся все, пожалуйста. Говори, Господи, во имя Иисуса, я даю Тебе. Я больше не буду смотреть на эту проблему. Я больше не буду видеть эти решения, эти проблемы. Я начинаю видеть решение. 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 Я даю Тебе 5 хлебов, но Ты разложишь мои чудеса и знамения. Господи, я не буду думать больше об этих проблемах. Я буду думать только о решениях. О решениях. О решениях. Я благодарю Тебя за сегодняшнее слово. Я принял Твое слово. Я буду делать телями, воздай Господу славу. Я буду делать телями, нет, стоп. Я закройте свои глаза. Я буду делать телями слово. Я хочу быть послушным Тебе. Я не хочу иметь менталитета Филиппа.